Всем привет! Ну что, сегодняшний прямой эфир прямо как, я прямо готовился как блогер настоящий. Посмотрел пару блогеров, они нам говорят, ну, в общем, мы тезисно выписали, будем по теме развивать, по тезисам, тра-та-та, в общем. Так что сегодня у нас такая организованная встреча, уже не так хаотично, как с табаком или с курами. В общем, ладно. Сегодняшний вечер я хочу посвятить такому разговору про камин. Про камин, и хочу поделиться всеми своими переживаниями по этому поводу. Они очень глубокие, эти переживания. Вообще все, что происходит в моей жизни последние 6 лет, это очень глубокие переживания, потому что я наконец-то занялся тем делом, которое мне интересно, которое мне приносит истинное удовольствие. Это дело называется «Своя жизнь», без направлений и учителей, которые постоянно рассказывают, что нужно делать, тут ты прав, тут ты не прав. Еще какая-нибудь десконструктивная критика. А уже направление под названием «Моя жизнь» с, скажем так, с полным осознанием того, что я делаю то, что мне нравится, а не то, что надо. И я напрочь убрал вот это вот переживание по поводу того, что я что-то делаю не так, что-то делаю неправильно. Это не значит, что я все время делаю все правильно и все так. Нет, конечно же нет. Но, по крайней мере, единственным критиком в моей жизни являюсь я сам. Потому что ты сделал какую-то херню, ну реально, объективно, ну видно же, что натворил делов. Вот ты как бы себя и критикуешь, и говоришь, на там, чувак, больше так не делай. Вот. А то будешь делать так, будет это повторяться, затянет тебя непонятно куда. Вот, короче, ребятки, сейчас я возьму свою тезисную книгу, где там она, это не она, случайно, нет. Итак, для начала, наверное, сделаем вот что. Собственно, разожжем камин, так нам будет проще общаться и наглядно будем наблюдать за всем происходящим. Вот так вот мы откроем верхнюю заслонку. Так вот мы откроем нижнюю заслонку. Если видно, то здесь очень аккуратненько сложенные дрова. Я готовился. Убрал золу лишнюю, все отсюда поубирал, подсвечнички. Ну все, чтобы было, знаете, как говорится, красиво. Чтобы было красиво. Тихо. Так. Опля. Как оказалось, что дрова можно сложить не так, как мы раньше в лесу складывали. Разгорится, не разгорится. А складываешь так, чтобы было правильно. И, собственно, практически без вариантов все разгорается. Тоже отдельное такое знание, которое приносит удовольствие. Это, знаете, как управление огнем, там, или как влияние, или так договоренность. То есть не хаос, там, получится, не получится, а вот уже конкретно будет гореть. Ну, не факт, конечно. Опять же, не факт, потому что, когда сильно стараешься, вот эти вот излишние старания, они приводят к разочарованию. Это тоже один из таких, скажем, моментов, с которыми сталкиваешься. Подкинем еще бумажечки. Парочку сюда еще таких. Вот так. Ну, думаю, будет работать. Итак, друзья, приступим. Приступим к этому интереснейшему разговору. Для начала я бы хотел немножечко объясниться, в каком смысле. Стали мне звонить люди и говорить, а зачем ты это все делаешь? Какая у тебя цель? Ну, люди, которые привыкли стремиться к какой-то цели, и сейчас общепринятым понятием является стремление к финансовым целям. Я сразу скажу, у меня нет никаких финансовых целей. И единственная причина, почему я стал это делать,
потому что мне хочется поделиться, вот искренне поделиться своими мыслями, каким-то своим опытом, своими переживаниями, каким-то своим мировоззрением. Мне кажется, оно очень, ну, может кому-то зайти, вот такое мировоззрение и такие знания, может быть, какие-то, какой-то опыт. Потому что я сталкивался с разного рода YouTube-каналами, там, всякими информационными ресурсами, где пытался почерпнуть информацию, хотя бы даже по поводу того же камина, или по поводу тех же кур, или по поводу того же табака. И столкнулся с огромной сложностью. YouTube классный ресурс, классная такая яма информационная, но выудить оттуда что-то полезное и ценное нужно потратить просто колоссальное время. Колоссальное время. И что страшно, что говорят о серьезных вещах, советуют с уверенным лицом таким, мол, делайте так и никак по-другому. А тут же на следующем канале говорят совершенно противоположное, совершенно обратное. И в процессе вот этого вычерпывания каких-то знаний, ты просто в конце вот так вот за голову берешься и думаешь, блин, короче, что ж делать вообще? Теперь уже вообще ничего не хочется делать, потому что как правильно что-либо делать, об этом говорят единицы, и найти их составляет крайнюю сложность. Поэтому мне бы хотелось делиться непосредственно своим опытом и честно, без всяких подвохов. Это что касается контекста, зачем мне все это надо. Значит, как пришла теперь про камин, поехали. Значит, как пришла мысль построить камин. Несколько раз в году я заходил к своим соседям, к своей теще, у которой камин. Сижу и думаю, вот что я за человек такой. У меня же ведь тоже дом, но там нет камина. И как-то мне от этого становилось грустно, потому что камин это такая, ну это магия натуральная, ну посмотрите же. Представляете, дома у тебя горит костер, контролируемый костер, не пожар там какой-нибудь, а вот контролируемый костер, он тебя греет, он тебе радует душу. В общем, короче говоря, эстетические и моральные аспекты очень, очень весомую роль сыграли в принятии решения сделать такую вещь, построить каминчик. Ну и вообще, вот знаете, как... Ну что это за частный дом без печи? Нахрена он вообще тогда нужен? То есть это тогда частная квартира называется. Ну в доме должна быть печь. И, ну я не знаю, иначе это тогда какой-то не частный дом. Ну как-то я себе так это представляю. Возможно, кто-то не согласен, ну я не настаиваю. Но мое представление именно такое, что частный дом, это ты приходишь там... Печь пахнет вот этим вот дымком каким-то приятным, дровишками, которые подсыхают. Это вся романтика такая, знаете, таежная романтика. Вот этот фактор повлиял очень сильно на принятие решения. Ну и пару раз было в году, ну и вообще каждой зимой, мы живем в СМТ в таком, ну в селе, грубо говоря. И частенько здесь бывает такое, что там какая-нибудь сосна оборвала провода, и ты, короче говоря, без света. А если у тебя, кроме электрического отопления, электрического котла, нету альтернативных источников отопления, то ты просто замерзаешь. Ты реально замерзаешь в доме с большой квадратурой, с маленькими детьми, тебя одолевает паника, ты думаешь, блин, что делать? Куда звонить, чего писать? Они говорят, сейчас дороги замело, ремонтные работы будут проводиться там, в течение 3 дней почини. Прикиньте, 3 дня при минус 20. В частном доме. Ну, понятно, можно свалить там куда-то, к друзьям, соседям, родственникам и так далее. Но все равно, как бы, каждый раз сваливать, ну, как-то не очень. Вот. Особенно, когда дети грудные, там, например, маленькие совсем, то сильно так и не свалишь. Вот. И, ну, короче говоря, и ты сидишь и думаешь, блин, что-то надо предпринять, что-то нужно сделать. И нужно сделать, наверное, какую-то печь, какой-то камин. В общем, короче говоря, так зарождалась эта мысль долго зарождалась. Ну и, в общем, пришел тот момент, когда уже думаешь, так, ну, в общем, надо делать. Потому что если что-то хочется, то в этой жизни надо делать. Нельзя себе как бы ни в чем отказывать. А другой жизни не будет. А потом, как утверждают старшие, говорят, там после 45 или там после 50 уже ничего не хочется. Ты думаешь, блин, вот это да, вот это лажа.
хотелось всю жизнь, потом реально сел, уже не хочется, а вот этот вот багаж хотений остался, и как бы получается нереализованная жизнь или нереализованный ты в этой жизни. В общем, короче, думаю, надо делать. И тут началось такое, что делать, как делать, где делать, с кем делать, куда звонить, куда писать. Ну, понятно, вначале ты и думать не думал о том, чтобы делать это сам, думаешь, ну, в конце концов. Это ответственное дело, тут еще жена, все поджужжали, все женщины мира говорят, ты чего, сам даже не вздумай, это серьезно, дым, огонь, ого-го, не дай бог что-то не так, все задохнемся, а ты останешься жить, на тебе вся вина будет, как ты с этим будешь жить. Ну, ты себе накручиваешь, думаешь, да, действительно, ну его нафиг, я лучше заплачу денег, хай мне придут профессионалы сделают. И тут ты сам себе начинаешь противоречить, потому что мы же уже дом строили и построили. И относительно профессионалов есть очень много разных историй, из личного опыта. Вначале мы брали рабочих таких, ну, типа на OLX. Смотришь там, типа, строим стены, да, там, выводим стены, или что-то там делаем, постройки по ремонту. Ну, ты приглашаешь, ну, понятно, что дешевые работники выглядят не очень, ну, так, хроники, короче говоря, хроники, которые хотят подзаработать. Ну, думаешь, ну, раз они всю жизнь так ведут хронический образ жизни, наверняка стены как-то уже научились там строить как-нибудь с горем пополам. Хай строят, буду контролировать. Не получается с ними сработаться. Не получается до такой степени, что просто вообще ничего не происходит. Они бухают целыми днями, ни хрена не делают. Ну, ты, короче, в шоке думаешь, блин, ребята, как так? Ну, мы же о чем-то разговаривали с вами. А там разговоры бесполезны, короче. Голый Вася. Потом дальше строимся, я думаю, не, ну, хватит экономить. Думаю, ну, в самом деле, раз в жизни ты строишь дом, ты же не каждые там 5 лет строишь. Ну, один раз выложи там денег, займи где-то там, я не знаю, продай что-нибудь ненужное. Ну, короче, как-то можно выкрутиться. Вот. Обращусь-ка я в строительную компанию. Ну, обращаюсь в строительную компанию, приезжают дяди, все красивые, с иволочки одетые, на козырной тачке, с таким, знаете, ежедневничком, в кожаном переплетике, ручечка такая фирменная, какая-нибудь Паркер там, короче. Вот, становятся такие и говорят, ну, сейчас там грамотно все расскажем, давайте составим смету, тра-та-та, ты смотришь, ну, фирма, все четко. Как не доверять? Доверяешь, они говорят, вот, предоплату оставьте. Короче, оставляешь предоплату, а дальше приезжают такие же работники, как были на OLX, то есть они же, грубо говоря, они же. Вот, и продолжается вся та же история, только в 3 раза дороже, чем было бы, если бы ты взял на OLX. Короче говоря, вся эта бородатая история очень сильно поднадоела, потому что сколько ты не плати и как не пытайся проконтролировать, а ну не трожь мою пиццу, брысь со стола. Негодяи, ну, воры проклятые. Я вам дам. Так. Вот, и получается такая история, что ты приходишь к такому умозаключению, если ты здравомыслящий человек, ну, если у тебя есть там, то ты понимаешь, что если бы была возможность и немножко знаний, то я бы делал бы сам, потому что, ну, все же мы знаем, что хочешь сделать хорошо, сделай это сам. Но тут, конечно, ряд вопросов, потому что на то, чтобы делать сам, нужны знания, знания нужно где-то приобрести, найти, украсть или купить, ну, неважно. Вот. И нужны самые главные ресурсы, это время. Время, которого в наше время у всех очень мало. Нету времени, все куда-то бегут, куда-то стремятся за каким-то успехом. Вот. В итоге нигде ничего не успевают. Вот. И поэтому, я думаю, время я найду, потому как не озадачен я сильно так, чтобы прям не было времени. Ну, можно найти время на то, что хочется, правда? Правда. Короче, и приступил я к проработке вот этого великолепного вопроса, как же сделать печь, или как сделать камин, или вообще что я хочу сделать. И тут, короче, понеслась история. Думаю, ладно, сам-то я сам, но хотелось бы все-таки в таких ответственных вопросах все-таки иметь какого-то консультанта. Ну, хотя бы консультанта, который бы, знаете, там, как бывают люди, платят там фирмачам каким-то деньги. Они приходят и говорят, мы проконтролируем, как ты будешь делать сам. Вот мне нужен был такой человек. Как оказалось, такого человека найти тоже непросто. Потому что никто не хочет, блин, делиться, короче, своими знаниями и получить за это в 5 раз меньше денег, чем если бы он получил за работу со знаниями, понимаете? В общем, порекомендовали мне там в каких-то соцсетях, вроде бы как и не левые люди, рекомендовали своего родственника,
Приезжает этот родственник, дядя Петя, привет, если ты меня смотришь. Классный ты чувак. Вот, но тоже. Так, стали, поговорили. Смотрю, человек опытный, такой блокнот принес, в нем столько всяких фотографий интересных. И все это так вот грамотно рассказывает. И по цене сошлись, и по времени сошлись, и в общем все сходится. Блин, думаю, ну слава богу, мне повезло. И тут начинаем обсуждать фундамент, который был залит под камин, еще когда заливался пол. А он не соответствует тем параметрам, которые мы себе придумали. На что дядя Петя сказал, да ничего, и так сойдет. И тут мне оторвало крышу, думаю, ну что такое, блин, вроде уже нашел нормального, адекватного человека, и так сойдет. Что сойдет? 3,5 тонны конструкция, которая будет стоять на фундаменте, который рассчитан на в 2 раза меньше конструкцию. Что пойдет? Чувак, ты на что меня хочешь подставить? Чтобы эта вся херня рухнула мне тут посреди хаты, кого-нибудь прибила там этими кирпичами. Ну как это пойдет? Вот так вот, понимаете, вроде все красиво рассказывает, и вроде и опытный, и все срастается, и на какой-то паршивой мелочи вот так берет и палится. Короче говоря, в этот момент я уже однозначно принял решение все делать сам, и послать всех этих профессионалов куда подальше. И знаете, что я заметил? Самое главное, что в этом понятии «делай сам», собственно, это и есть мой призыв и лозунг во всех моих видео будущих, в большом количестве этих видео, потому что я все делаю сам. Есть очень-очень-очень классные такие пункты, я их сюда выписал. Значит, какие плюсы и минусы, давайте разберем. Значит, плюсы. Ты получаешь опыт. Ребята, все, что мы по сути имеем в этой жизни, ну, мы можем иметь дома, квартиры, машины, там, трали-вали, но опыт это знание, знание это то, составляющее нас, понимаете? То есть, ну, опыт это то, что нас наполняет, это то, что делает нас сильнее, мощнее, круче, я не знаю, красивее, богаче. То есть, имея опыт, ты в любом кризисе, в любой стране, при любой ситуации сориентируешься. Не имея опыта, ты будешь тыкаться как ребенок и набивать себе шишки. Опыт это наше все. Это плюс. Потому что когда ты что-то делаешь сам, ты приобретаешь опыт, а это реально бесценно. Ну, конечно же, удовлетворение, ребята. Но одно дело, пришел какой-то Вася нам с горы и сделал тебе, как посчитал нужным. Даже если вы все обсудили, все равно сделал не так, ты потом еще трижды переделывал, трижды таких Вась звал. Короче, в общем, на выходе ты уже не рад тому, что ты связался с этим всем. Потому что ты 3 раза распалил этот огонь, потащился и пошел. Потому что все равно он не работает так, как нужно, а с этим ты уже сделать ничего не делал. А даже если работает как нужно, то этот ресурс самого горения огня, он исчерпывается. Ну, погорело раз, погорело 2, погорело 3. Ну, в общем, сколько можно тащиться от одного и того же. Но когда ты сделал это сам, это какой-то бездонный ресурс. Это приносит удовольствие постоянно. Даже просто проходя мимо, даже там не горит никакой огонь. А ты просто смотришь, думаешь, ну пипец, короче, ну чувак, вообще, глянь, сделал сам. Ну тебе видно такое, взять вот это и делать самому, и оно получается. И это такое, ну не знаю, это вот такое удовольствие. Это как, короче, долго об этом можно рассказывать. В общем, это однозначный плюс. Потому что когда ты делаешь сам, ты радуешься, ты гордишься собой. Тебе не нужны подтверждения со стороны. Ты и сам себе подтверждение того, что ты можешь, того, что ты молодец там. Или, блин, не молодец, если оно не работает. Ну, то есть, вот такой процесс очень приятный. Ну, естественно, в процессе того, как ты приступаешь что-то делать, ты развиваешься. Потому что ты смотришь, ты обязан посмотреть все, что можно об этом посмотреть. Ты пробуешь узнать у всех, у кого что-то можно узнать. Ты набираешься знаний, ты развиваешься. Ты находишь в себе какие-то такие вещи, например, как нужно просчитать. У меня в жизни не было такого понятия, как нужно что-то просчитывать. Что там считать? Иди трать все, что у тебя есть, ну и все. В итоге ты все равно больше, чем есть, не потратишь. Что там считать? Но нет, если так вот дальше поступать, то это мероприятие может быть не окупить себя никогда. И сделано может быть некачественно, в силу даже больших растрат. И поэтому нужно все прикинуть, как бы. Это ко мне пришло с каким-то возрастом. Сейчас я гляну, что там пикает. Может, на это не нужно реагировать. Ага. Ну идет все, я не могу понять. Софа, все идет?
Ага, ну все идет, наверное, да. Вот. Короче говоря, развитие. Развитие это круто. В таких моментах, как производство вот таких вот, ну, скажем, тяжелых конструкций, таких нелегких конструкций, то есть это не мундштук делать там сам, да, можно там карандаш сделать самому или свечку самому. А вот такие вещи, это физическое развитие, опять же. То есть прикиньте себе загрузить все эти кирпичи, потом их разгрузить, потом их завести в дом, потом еще побегать, порезать их туда-сюда. Короче говоря, я пока набегался, пока я месяц бегал с этими кирпичами, реально чувствую такой, ну как после месяца спортзала. Реально, ну, классно влияет на здоровье. То есть это как плюс того, что что-то ты делаешь сам. Ты бегаешь, ты суетишься. У тебя нету времени болеть и думать о том, что тебе там нужно было в спортзал сходить. Не нужно уже в спортзал, если ты уже сам что-то взялся делать, уже не понадобится. Особенно если вопрос касается про частный сектор, забудьте про спортзал, ребята, тут вам будет все включено. Так, значит, дальше. Огромный плюс, если что-то с ним не так. Кого вы будете искать? Вот у меня вопрос. Вот еле нашел, чтобы тебе сделали, а кого ты будешь дальше искать? Кому ты будешь звонить? Кто будет браться за переделку, кто будет браться за модернизацию или за там какую-то ревизию? Никому это не интересно. Все хотят заработать денег, никто не будет заниматься твоими какими-то там непонятными прочистками. А если будет заниматься, то это за очень большие деньги они это будут делать. То есть, ознакомившись с вопросами и построив вот такую вещь, ты понимаешь, как ее дальше можно переделать, как ее можно провести ревизию правильно, как можно устранить те утечки или те узлы, которые вышли из строя. Короче говоря, ну, ты становишься таким мини-специалистом, что ли, в этой области, в отдельной. Сейчас сегодня про камины, поэтому вот про камины и говорим. То есть я могу уверенно сказать, что если завтра станет вопрос, что моя работа или мой заработок или мои доходы накроются медным тазом, а у нас в стране это происходит, вы же понимаете, коронавирус, короче, все мероприятия пошли по одному месту, ну то есть, и ты сидишь в общем и понимаешь, что ну как, надо как-то работать, как-то зарабатывать, и когда ты делаешь сам, много делаешь сам, то тебе не становится вопрос, как заработать завтра, потому что, ну, это актуальная тема, альтернативное отопление. В частном секторе, да каждая третья хата имеет печь, каждая четвертая печь камин. Иди строй печи, камины или набирай бригаду и делай. То есть, грубо говоря, когда ты что-то делаешь сам и проникаешься вопросом, ну так вот качественно подходишь к вопросу, изучив вопрос, разобравшись максимально, насколько это возможно, без опыта разобраться в деталях, просчитать какие-то моменты, которые могут впоследствии дать сбой, то получается, что ты приобретаешь специальность и таким образом, ну, как бы страхуешь себя, что ли, от проблемы остаться без работы, денег или еще чего. Ты в любое время года, в любой стране мира можешь перестроиться. Сегодня ты ложишь печи, завтра ты музыкант. Кстати, о музыке мы поговорим с вами. У нас еще будет много разговоров о музыке, потому как, ну, если кто не знает, то я музыкант вообще по образованию и по душе. Вот. И скорее всего, что все это перерастет в какие-то обучающие программы по музыкальному искусству, потому как это очень долгоиграющая тема, очень много есть чего рассказать. Вот, то есть я к тому, что смена специальности для тебя не проблема. Если люди там умели продавать шоколад и потом накрылась медным тазом, шоколадная фабрика, и у людей нет денег, чтобы его есть, то получится так, что тебе нужно будет учиться продавать что-то другое, а возможно у тебя к шоколаду была отдельная страсть. Ну ладно, это вода. Так, давайте так. Ага, чему я научился сегодня в просмотрах вот этих прямых эфиров? Ребята, делайте, пожалуйста, репост. Нажмите на кнопочку «Поделиться видео». Это просьба сугубо для того, чтобы, возможно, вся эта информация вам не очень интересна, а вот вашему соседу, другу или брату очень актуальна. И он как раз ищет того, кто бы мог, например, вдохновить или поддержать на этапе или в процессе построения вот таких вот альтернативных источников отопления, как каминопечь или камин. Значит, чего я хотел сказать. Сам процесс. Сам процесс возведения этого строения достаточно трудоемкий, достаточно сложный
И что хочу еще, кстати, подметить, ребята. YouTube ютубом, сайты сайтами, там вообще все продаваки, YouTube хайперы, короче говоря. Ну, есть молодцы ребята, но тоже понять, где молодцы, где нет, непонятно. Книги рулят. Знаете, когда я однозначно решил и понял, что нужно делать, блин? Потому что здесь столько моментов. Это кажется просто. На самом деле, если кому интересно, как это все происходило, там вот ниже на страничке есть видео, я выложил в YouTube. О том, ну там фотоотчет и немножко видеоотчет про то, как все происходило. Ну, это там 5% от реальности, но все равно, чтобы вы понимали, это достаточно трудоемкий процесс, сложный, и здесь нужно все просчитать, все продумать. А когда ты не знаешь, что считать и что думать, YouTube тут, ну, очень мало помогает. И тут, по какой-то чудесной случайности у моей тещи дома оказалась книга. Оказалась книга, которая называется «Все о печах и каминах». Случайная такая вообще ситуация. И вот прочил, и я сижу, себя ловлю на той мысли, что я читаю книгу. Блядь, 35 лет не читал книги, а тут, короче, сижу и читаю. Ну, вы представляете, как оно поменяло? Вот это дела. В общем, короче, прочел книгу и понял, что на самом деле там все написано. Вот это не зря говорят. Тебе что-то надо узнать, там в книгах все написано. Не задавай лишних вопросов, перестань тратить время на YouTube. Лучше ты поедь на какой-нибудь блошиный рынок в центре Киева или Днепропетровска или любого другого города, походи по этим барыжникам, поищи ту литературу, которая может там стоить 12 гривен, например. И там будет собрано все то, что тебе необходимо знать для того, чтобы знать то, что тебе необходимо знать. Ну, в общем, такой заворот бесконечный получился. Так что для меня еще одно открытие, это книги рулят, ребятки. Классная тема. Вот. Теперь я бы хотел рассказать вам, собственно говоря, про саму вот эту вещь. Что она из себя представляет? Ну, помимо эстетического аспекта, который явно виден, это атмосфера, кресло-качалочка, там, холодный зимний вечер, ты сидишь, закурил сигару из собственного табака, запиваешь это все домашним вином собственного производства, да, там, например. Вот, то этот аспект очень, конечно, важный, он придает, ну, не знаю, для меня лично, для меня это, наверное, самый важный аспект, потому что, сидя у костра в углу на кресле качалки, кажется, пролетает жизнь мимо тебя, а ты только молодеешь, ну или, по крайней мере, не стареешь. И помимо всего этого, это манать какая эффективная штука, ребята. В общем, в двух словах. В нашем доме установлено электрическое отопление, и альтернативных способов отопиться нет. Нет у нас возможности провести газ на нашей улице, его не проводят. Вот так вот нас занесли в черный список. Ну, пока что, по крайней мере. Да и не надо, собственно говоря. А электричество очень дорого сегодня, и с каждым годом оно дорожает. И когда ты взрослый семейный человек, ты понимаешь, что, блин, да, ну это капец. Классно жить в загородном доме, классно. Но зима в загородном доме это как петля на шее, потому что с сегодняшними тарифами реально, ну давайте смотреть правде в глаза. Это капец как дорого. Ну, я не знаю, как объяснить на цифрах, но выходим мы из этого сезона отопления вот с такой головой и вот с такими карманами. Вот с такими, понимаете? Вот. А потом еще весь сезон летний, и мы докидываем туда денег, чтобы хоть как-нибудь облегчить себе участь в этом всем процессе. Короче, очень дорого. И, ну, что-то нужно думать. И, короче, вот такая штука, как печь-камин, то есть камин это вот то, что мы видим, вот оно все красиво так горит. А печь это вот то, что мы видим сверху. Это такая грубо сложенная, и там есть такие горизонтальные хода. Там еще делают вертикальные хода, горизонтальные. Вообще, на самом деле, это очень обширная тема. Я не специалист в этом плане, так чтобы вот именно такой целенаправленный контент вести по деланию каминов. Но хочу сказать, что это очень эффективная вещь. Вот, например, позавчера или когда там на днях было очень холодно на улице. И в доме была температура там, 18 градусов на градусниках. Градусники в детской комнате и во взрослых комнатах градусники. И
я распалил камин, положил вот такую одну закладочку. Сейчас он горит на открытых шиберах, поэтому так все ярко и красиво. А экономный режим горения или медленный режим горения выглядит примерно так. То есть верхняя заслоночка закрывается, и получается, что огонь начинает затухать. И в итоге там как бы практически пропадает горение, а остается такое тление. И вот, чтобы вы понимали, из одного вот такого вот бревна мне получилось разогнать температуру в большой комнате, которая составляет там около 35 метров, разогнать температуру с 18 до 26, прикиньте, до 26. А по всей остальной части дома, через коридор в детскую комнату, то в детской комнате поднялась температура до 21. То есть, ребята, с одного полена, которое, по факту можно просто пойти и там найти в лесу. То есть, если уже станет вопрос, там, нет денег, отключили свет, и, в общем, коронавирус и 3 войны началось, то, отопить дом не будет составлять по-прежнему для владельцев таких приспособ никакой проблемы вообще. Пошел в лес, нарубал там себе дров, там какую-нибудь бензопилу взял, навалил деревьев там сухостоя, порезал кусочками, домой притарабанил и тащишься. Короче говоря, вот такая штука получилась, очень эффективная, очень атмосферная. Если кому-то интересно, вот, например, более конкретные какие-то вещи по поводу того, как делать то или иное, как установить там ту дверку, на какие крепления устанавливать, какой кирпич использовать, внутри горения, в камере, какой кирпич внаружи использовать, как это все декорировать, как это все высчитать правильно, если кто-то реально себе хочет соорудить что-то подобное, то я открыт ко всем разговорам и предложениям, вплоть до того, что можно созвониться, встретиться, обсудить, недолго, конечно, но по теме поговорить. Вот. Если кому-то нужна письменная форма такого, то можно в комментариях задать вопрос, я распишу все, что я знаю по поводу этого, и, возможно, это вам будет полезно. А мне будет хорошо, что эти знания приносят еще не только мне пользу, а еще кому-то другому. Вот. Что я хочу еще раз сказать, как будущий успешный блогер. Хочу сказать, не забывайте делать репост. И кому интересно, можете перейти на YouTube канал, там, конечно, хлам. Но подписывайтесь, мы будем выравнивать это положение и говорить более конкретно, возможно, более детально на какие-то отдельные темы. Ну а пока у нас рубрика называется «Загородная жизнь» или «Сам себе режиссер», я ее еще называю, тоже хорошо. Вот сам камеру поставил, сам себя снимаю, сам рассказываю, сам себе режиссер. В общем, короче говоря, я рад, что наконец-то открыл для себя вот такое общение, потому как, мне кажется, это классно делиться просто так. Вот просто так делиться, и если это кому-то будет приносить пользу, вот такая вот благотворительная движуха. Всем спасибо за внимание. На все комментарии отвечу я позже, потому как не могу. Прикрепил скотчем телефон к штативу от лазерного уровня. И надо как-то будет потом отвечать. Все, спасибо вам всем. До свидания. И не забывайте, вот это вот все делание делайте сами, короче. Ребята, делайте сами. Не будьте дураками, не тупите, не платите бабки этим голодранцам, которые ничего не знают, ничего из себя не представляют. Практически 90% предложений и услуг на рынке это все галимый бред, потому что ни хрена не понимают в том, что они продают, продвигают, лишь бы продвигать. Раздупляйтесь сами, становитесь взрослее. Хватит уже, думать, что за вас в этой жизни кто-то что-то сделает. Никто не сделает, ребятки. А если сделает, то сделает херово. Или хреново, так чтобы помягче сказать. Поэтому берите себя в руки, мужики. Еще, ладно, то уже потом. И крепчайте. За нами правда, ребятки. Пока.